Сьогодні від бригади надводних кораблів військово-морських сил Збройних сил України надійшло звернення до усіх ЗМІ з приводу прес-конференції президента Російської Федерації Володимира Путіна. Звернення передав заступник командира бригади надводних кораблів Військово-морських сил України капітан другого рану Олександр Гончаров. Я заміститель командира бригади надводних кораблів, капітан 2-го рангу Гончаров, уповномочення. зачитать обращение командования бригады отводных кораблей, экипажей кораблей ВМС Украины, Славурис и Тернополь с мировым информационным компаниям и средствам массовой информации. В настоящий момент военные корабли военно-морских сил Украины, Тернополь и Славудич, находящиеся непосредственно в Севастопольской бухте, блокированы боевыми кораблями и судами Черноморского флота ВМФ России, на каждом из которых находится подразделение морской пехоты количеством до одного взвода, вооруженные автоматическим оружием и в соответствующей экипировке. Ни одно из подразделений вооруженных сил Украины, дислоцируемых в Крыму, оставшись верным чувству долга и воинской присяги на верность украинскому народу, не сдало ни пяти территорий воинских частей и вверенное им боевое оружие. Мы, офицеры, мичманы, старшины и матросы военно-морских сил, вооруженных сил Украины, открыто заявляем, будем честно и до конца выполнять свой воинский долг, защищая свою страну и народ Украины, как делаем это все годы независимости, не за должности и зарплаты, а потому что это наша земля. И для нас дорога жизнь каждого человека, живущего на этой земле, какой бы национальности он не принадлежал.